Приветствую всех. Сейчас на улице глубокая осень, скоро зима, обильные снегопады. Полез подготавливать лопату для уборки снега. И вспомнил, что у меня с прошлого года она в не очень рабочем состоянии. Хочу поговорить о самых распространенных поломках и их решении у лопат для уборки снега. Первая, самая распространенная поломка — это если отсутствует вот такая алюминиевая защита, то имеются небольшие сколы на этой части лопаты, которые могут привести к тому, что лопата пойдет лопаться во всех произвольных направлениях. Чтобы устранить такую проблему, можно взять кусок оцинковки или остатки от подоконника металлического отлива, загнуть сантиметра на 2, сделать запуск, в нескольких местах просверлить и зафиксировать при помощи заклепок. Следующей распространенной поломкой является выход из строя рукояти для держака. Вот как у меня это случилось. От холода пластик становится хрупким и немного набрал чуть больше снега, чем положено, а лопнуло. Выйти из данной ситуации можно следующим образом. Подобрать трубку, которая будет приблизительно подходить по диаметру с держаком, наварить на нее дугу с полосы и вставить обрезанную рукоять, чтобы получилась вот такая вот конструкция. Или можно, у кого рукояти это не было, кто-то захочет себе сделать, использовать пластиковые обрезки пластиковых труб. 3/4 или полдюймовая. Ну, полдюймовая, думаю, будет поудобней. Итак, в итоге получилась вот такая конструкция будущей рукояти. Приварена труба, внутренний диаметр, который соответствует внешнему диаметру держака. Здесь изогнута полоса, ориентировочно где-то 2-3 мм, ну какая есть. Просверлены отверстия, здесь обрезаны излишки от старой рукояти, просверлено сквозное отверстие 8,5 мм. Это кругляк, восьмерка, нарезана резьба М8 и гайки. Будет вставляться и зажиматься. Следующая распространенная поломка выглядит вот так. Здесь был пластик, также при наборе снега он отломался и осталась такая канавка. Надо здесь как-то зафиксировать держак лопаты. Для этого понадобится здесь очистить, вырезать излишки, чтобы можно было глубже посадить держак. После взять такую же тонкостенную трубу, вырезать с нее полосу небольшую. Она понадобится, чтобы закрепить держак с этой стороны, а остальную часть чуть-чуть разогнуть и закрепить на этой стороне. Вот что у меня получилось из того куска трубы. Эта часть одевается вот сюда. Очень плотно прилегает. В держаке просверлены тоже отверстия. Он вставляется с этой стороны и сверху
фиксируется вот такой пластиной. После фиксации болтами крепежей получаем вот такую вот конструкцию. Она достаточно жесткая. Снег теперь не сможет обломать лопату. По завершению последнего этапа ремонта лопаты, это покраски, отремонтированная лопата выглядит следующим образом.